Здравствуйте, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что ко мне присоединился. Всем доброе утро. Я на пробежке. Хотела идти за грибами, взять с собой свою корзиночку, все, но не пошла. Вы знаете, грибы, конечно, есть. Рема разговаривает с нами. Грибы, конечно, есть. Вот они, всякие разные грибочки нам встречались сегодня. Вон, полно всяких грибов. Но мне надо было пробежать 4 километра. Поэтому мне не до грибов сегодня было. Потому что я занимаюсь орехами. Ну, в общем, занимаюсь делами. Так, я хотела показать вам. Посмотрите и ответить кое на какие вопросы. Ремочку я привязала, потому что она хулиганит. Где какой зайчик, где какая куропаточка, где какой щелчок в лесу, а в лесу щелчков достаточно. И моя Рема бежит. Это она ж хочет участвовать в разговоре. Я, как всегда, делала пробежку вот тут, вот в этих местах, потому что мне нравятся здесь пригорки, наверх-вниз, наверх-вниз. И вот, посмотрите, вверх-вниз по холмам. И это прекрасно сжигает все жиры. Еще есть собака, она тоже любит побегать. Знаете, что я хочу сказать? Что был такой ужасный ветер, просто кошмарный ветер был. И повыкорчевывал вот такие сравнительно не старые, посмотрите, какие сосенки. Вот такие сосны полностью вместе с землей. Хотя земли у нас, в общем-то, нет. У нас, видите что? У нас песочек. У нас песок. Вот посмотрите. В кроссовках бегать неудобно. Поэтому я смотрю, там кто-то или что-то. Поэтому я бегаю, дорогие мои, в сапожках. У меня такие есть старенькие сапожки, мне в них удобно. Нормально я в них бегаю. Что там? Что там ты уже нашла? Вот. Очень много девчонок мне пишут по поводу кашля, бронхита, застарелого бронхита и так далее. У меня очень много видео по поводу того, как не болеть. Лучше предотвращать, да, чем лечить. Если вы уже болеете очень серьезно, то только врач вам поможет, только врач. Но опять-таки подбирать-то надо нормальных врачей. Меня тоже спрашивают, а где найти нормального врача? Да везде есть люди, слушайте. Есть везде бизнесмены, есть рвачи, а есть верующие люди. Они же все себя называют, разговаривают, они же все себя называют верующими людьми. Так вот, если они верующие люди, пусть они и занимаются своими прямыми обязанностями спасать людей. Вот. Поскольку мое хобби это все-таки травы, это все-таки салаты из всяческих разновидностей трав. Я очень люблю курочку, индюшку, но все это с травками, с разными. Чем больше вы кушаете овощей и фруктов, это уже всем понятно, тем худее вы становитесь. Итак, чем больше вы ягод красных кушаете, тем насыщеннее ваша кровь. У вас не будет ни рака, ни дурака, ничего. Абсолютно. А у кого затяжной бронхит, спрашивают, что? Что, врачи всегда назначают обычно сильнодействующие препараты, да? Но, ребята, если вы постоянно пьете, даже если у вас под рукой вообще ничего нет, вон идите в хвойный лес, наберите себе хвою и заваривайте ее, понимаете? Или взять корень солодки, листья мати-мачехи, подорожника, да что есть. Вот это очень хорошие вещи. Календулы. И вы можете приготовить из них отвар, который также поможет отхождению мокроты. Окажет такое патагонное противовоспалительное действие. Если вы летом не запаслись листочками малины
листочками калины, вернее, лучше все-таки малины. У кого-то есть ягоды калины, пожалуйста, с медом перетирайте, пейте. Но детки не особо это пьют, понимаете? Не особо. А чаечки, если постоянно. Кто чабрец не успел насобирать? Вот, кстати, я здесь сижу, разговариваю, а вон полно в лесу чабреца. Даже сейчас, в ноябре, вот, приходите, вот он чабрец. И такой чабрец тоже полезен, зимний. Любой чабрец, он вообще замечательно действует. Ну, а мы сделали пробежку и дышим. Потому что все-таки эфирные масла – это изумительная вещь. Вот. Как еще укротить бронхит или что? Слушайте. Лучше, конечно, еще раз повторяю, его не допускать. Ну, если вот мне, друзья мои, разрывают, когда мой телефон и спрашивают, что, то я наношу удар. Я сразу говорю, что нужно использовать травы. Есть хорошая такая травка, медуница, цветки. Вот если вы найдете, а я заготавливаю заранее, то для приготовления надо где-то 4 столовые ложки медуницы, именно цветков этого сырья, где-то пол-литра кипятка, и настаивать 2 часа, и принимать по 1/4 стакана 4 раза в день. Это я своей семье советую. И интернет-семье. Также хорошо хвою настаивать. Чтобы улучшить, сосновую хвою только, чтобы улучшить кровообращение в бронхах, вот именно тогда отходит мокрота, когда в бронхах улучшается кровообращение. Вот тогда надо натирать грудь камфорным, эвкалиптовым и лавандовым маслом. Вот несколько капель камфорного смешайте с несколько с эвкалиптовым и лавандовым. И натирать грудь, и будет замечательно. Вот что-то же она уже поймала. Что-то она уже поймала. Что ты там поймала? Что ты там кушаешь? Это же не собака, это чудо природы. И вообще для меня камфорное масло – это спасение. Я даже иногда просто для профилактики натираю ножки. Беру камфорное масло, допустим, столовую ложку, туда пару капель мятного, натираю ножки, одеваю носочки. Великолепная смесь. Замечательно. Просто для профилактики. Прекрасная смесь. Специальные у меня носочки есть. Вот так вот. Если у вас ничего вообще этого нет, ни хвои, ничего, вы где-то в жарких странах, там, и тоже у вас мучает бронхит, я не знаю вообще как там, тогда плоды инжира у вас наверняка есть, и молоко. Кстати, молоко лучше использовать только козье. Я люблю козье молоко. Лучше козьего молока быть не может. Вот инжир берите и молоко, и можно приготовить отличный сироп. Вкусный, сладкий, главное лечебный. Значит, сахаром только не увлекайтесь, потому что сахар – это среда для бактерий. Чем больше сахара вы кушаете, тем больше бактерий вы получаете, размножаете их в себе. Это закон. Многие покупают вот эти сладкие сиропы, да, что продаются в аптеке, не зная о том, что именно сахар – это среда для бактерий и для вирусов. Они обожают сахар, там они еще больше размножаются. Имейте это в виду. А самое лучшее – это пить настои разных трав. Вообще ничего нет. Возьмите, сбегайте в магазин, купите, в аптеку, купите ромашку, календулу. Там 100% эвкалипт есть. Вот заварите это, 1 чайную ложку того и того. И пейте весь день, через каждые 20-30 минут. При этом нужно, если у вас сильный бронхит, да, при этом нужно ограничить себя в сладком. Очень хорошо, если соду заливать горячим козьим молоком и вот такую смесь пить. Пол чайной ложечки на 1 стакан, на 200 мл соды. Пол чайной ложки соды на 200 мл горячего молока. Козьего. Опять-таки говорю, козьего. Вообще козье молоко, меня спрашивали, кипятить или нет. Я его не кипячу. Я его так слегка могу разогреть и все. Пью его в теплом виде в основном. Вот. Итак, запомните, что чтобы выводилось все, нужно и вовнутрь принимать, и натирать свои бронхи, чтобы улучшить кровообращение. Всегда имейте камфорное... Что, зачесалось? Камфорные
камфорное масло, шикарная вещь. Вот. Ну и инжир, конечно, с молоком это лечебно. Кашель, если вы пьете, то кашель переходит в иное качество, становится, так сказать, мокрым. Вот. Как делают? Берут обычно в эмалированную кастрюлю, берут 1 литр молока, добавляют 10 плодов инжира, поставить на медленный огонь и варить 30 минут. Емкость потом снять с огня, закутать в теплое одеяло и настаивать в течение 2 часов. И вот эти вареные плоды инжира надо съедать по 1 штучке каждый час. А молоко пить в горячем виде по полстакана 4 раза в день. Ну, уже сказала, по-моему, все у всех это есть. Но если у вас в доме нет и инжира, ну то тогда воспользуйтесь обыкновенным репчатым луком. Почистите 1 большую луковицу, разрежьте ее пополам, добавьте 2 стакана молока, где-то так, козьего, выдержите на огне минут 15, пока луковица не станет мягкой. Потом потрите ее, смешайте такую полученную кашицу с молоком и принимайте по 2 столовые ложки каждые 2 часа. Вообще запомните закон. Пейте лечебный чай каждые 2 часа. И все будет у вас замечательно. Будьте здоровы. Я вас всех люблю. Будьте благословенны вы и ваши близкие. Вокруг красотень вот такая вот. Я с вами в лесу. И побежала дальше. Ветерок начинается. Мне нужно бежать. Вот туча надо мной прям висит. Повисла. Повисла. А с утра, кстати, было такое солнышко. Но что-то мне не захотелось включать камеру. Я занималась своими делами. Собирала орешки. Убирала. Чистила, мыла. Ну, в общем, что там рассказывать. Будьте благословенны вы и ваши близкие. Пусть Бог оберегает вас, пусть Он вам споспешествует всегда и во всем. Тогда мудрость сама по себе приходит, и внутри, словно Святой Дух диктует вам то, что нужно делать. Да, психиатры, не надо писать, что диктует там голос или еще никакие не голоса. Внутри всех нас живет Святой Дух. Иначе откуда бы вы знали, что сейчас надо заплакать, а тут улыбнуться, а тут пожалеть, а тут поцеловать, а тут приголубить? Откуда, если бы вы были просто мясом? Будьте благословенны, я вас всех люблю.